писательницу Нину Анатольевну Бушину. Поэзия – это нетленное человеческое творение, в котором можно брать ответы на самые главные вопросы в этой жизни. Но самое главное предназначение поэзии – это возможность самореализования, выливая собственные мысли на бумагу. 3 марта, весна, скоро праздник женский, такая дата, такое вроде все. Родилась 3 числа Нина Анатольевна. 3 числа юбилей 30 лет с этой даты начала писать. Так? Так. И сегодня, 3 марта, Всемирный день писателей. Это вы должны, кто пишет, знать. Сегодня дата такая. То есть вот 3 в одно получается. А уже по-настоящему заниматься поэзией начала с 1992 года. Нина Анатольевна сотрудничала с редакцией местной газеты «Саянская правда». Сейчас это «Пресаяние». Нина Анатольевна ежегодно принимает участие в межрегиональном литературном конкурсе на соискании премии Игната Дмитриевича Рождественского. Номинант Национальной литературной премии «Поэт года 2015». Литературным объединением «Огонек» были созданы самиздатовские сборники стихов. Нас давно уже связывает. Всегда как бы поддерживали связь. И даже сейчас, когда я отдыхаю уже, не работаю. Моя моральная поддержка. Да. Спасибо. Нина Анатольевна, разреши поздравить тебя с юбилейным литературным творчеством. Желаю тебе неиссякаемой энергии. Ты такая позитивная. У тебя столько энергии. Процветай, продвигайся дальше в виртуальный мир литературного творчества.